И я этот фонарь еще не заряжал, он работает до сих пор, хотя я им пользуюсь каждый вечер, я освещаю им свой лагерь. Я пользуюсь исключительно минимальным режимом. Камера, конечно, гораздо менее чувствительна к свету, чем человеческий глаз, поэтому кажется, что здесь темновато. Но на самом деле здесь видно настолько, что можно свободно открыть, вот, допустим, книгу и почитать. Этот фонарь уходит в прошлое, потому что он больше мне не нужен. Я раньше ним пользовался, потому что он надежный, он не разрядится никогда. Вот, это то, что никогда почти не разрядится. Ну, почти никогда. 150 часов работы. А, это еще не все. Бу!